Мое почтение. Сейчас я поделюсь с вами 5 любопытными фактами о йоркширском терьере. Начинаем. Первый. Йоркширский терьер был выведен в Англии в XIX веке для ловли грызунов. Второй. Несмотря на маленький размер, они очень храбрые. Третий. Йорки имеют длинную шелковистую шерсть. Четвертый. Идеально подходят для жизни в квартире. Пятый. Эта порода популярна среди владельцев с маленькими детьми. А сколько из этих фактов ты уже знал? Делись в комментариях.